애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Корус ФМ из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда, на своем месте MC всей Кореи Вон Ки-бом. 제 짝을 소개해드릴게요. 올리 씨. И я, меня зовут Оля, очень приятно. 반갑습니다. 반갑습니다. 잘 지내셨어요? 네. 예. 78번째로 맞는 함께하는 코러스 이야기 코러스 FM인데요. Вы слушаете 78-й по счету выпуск Корус ФМ. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식 그리고 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Мы, как всегда, рассказываем вам о Корее, делимся с вами какими-то новостями, слушаем последние новинки Кей-попа и постараемся сделать так, чтобы вы узнали о Корее побольше. 애청자 여러분들께서 댓글을 이렇게 달아주시잖아요. 이렇게 보면 K-팝을 배우는 것도 좋고 한국어를 또 K-팝을 통해서 배우는 것이 너무너무 신나고 좋다. 이런 말씀들 많이 하시더라고요. Спасибо за то, что вы оставляете нам комментарии, особенно те, кто говорит, что действительно много узнают нового из разбора песен, которые мы слушаем в нашей передаче. Спасибо вам большое. 그리고 잘 몰랐던 한국에 대한 이야기, 또 한반도에 대한 이야기를 알게 돼서 좋다고 말씀하세요. Естественно, надеемся, что вы также много узнаете о Корее, о событиях, происходящих на Корейском полуострове. Надеемся, что вам это интересно. 이렇게 저희 프로그램을 사랑해 주시고 애청해 주시는 분들을 위해서 특별한 선물 이벤트가 준비되어 있습니다. Для всех, кто нас слушает, у нас, конечно же, заготовлены подарки. 한국 그리고 한반도와 관련된 뉴스를 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아의 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북 혹은 인스타그램에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Обязательно слушайте нашу передачу до конца. После завершения финальной части новости с Корейского полуострова оставляйте свои комментарии о прослушанном, делитесь своими мнениями, выражайте слова поддержки и ждите от нас призы. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы разыграем разнообразные небольшие и большие призы, включая диски ваших любимых K-pop-исполнителей. 저희 코러스 FM의 페이스북 있잖아요. Заходите на наш Facebook. 유튜브도 있어요. И в YouTube. 인스타그램도 있습니다. И, конечно же, в Instagram. 이미 뭐 여러 번 들으신 분들은 잘 알고 계실 텐데요. 뭐 찾는 방법은 간단합니다. 코러스 FM 검색하시면 돼요. Найти у нас очень просто. Просто нужно в поиске набить Korus FM. K-O-R-U-S FM. Вот, именно так. 코러스가 코리아 플러스 러시아예요. Кончо. Много раз мы уже говорили. Korus обозначает Корея плюс Россия. 그래요. 뭐 페이스북이나 유튜브에 좋아요, 공유, 구독 신청 뭐 해주시면 정말 감사하죠. Будем вам очень признательны, если вы подпишетесь на все наши странички, будете оставлять нам свои лайки и комментарии. 여러분의 관심과 사랑 기다리고 있겠습니다. Мы же будем ждать вашей поддержки. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계세요. Вы слушаете Korus FM, и мы говорим о Корее и России. 78번째 시간이라고 말씀드렸죠. 78-й выпуск уже по счету. 그동안 어떤 곡들을 배웠는지 궁금하신 분들은 코러스 FM의 뭐 유튜브 들어오시면 직접 들으실 수 있고요. 또 Обязательно заходите на наши странички в YouTube, послушайте все прошлые выпуски, если вам интересно. 맞습니다. 페이스북에 들어오셔도 되고요. В Фейсбуке их также можно найти. 참, 페이스북으로 들어오시면 팟캐스트 링크가 되어 있는 것을 발견하실 수 있는데 그 팟캐스트 링크는요. 다운로드가 가능한 거예요. Обязательно не забывайте о том, что если вы заходите на нашу страничку в Фейсбуке, там можно найти ссылки на скачивание подкастов и прослушать наши выпуски в режиме офлайн, также просто, как и послушать нас на Ютубе. 예, 다운로드 받으시기 원하시는 분들은 팟캐스트로 들어오시면 되겠습니다. Если вы любите слушать не сразу, отложить на потом или переслушать, обязательно пользуйтесь этой возможностью скачать подкаст. 지난 시간에 있지의 I See 시원한 노래였죠? В прошлый раз мы слушали песню группы ITZY, которая называлась I See, прохладненькая такая. NCT Dream의 Boom도 배웠고요. И еще был на NCT Dream и Boom. Red Velvet의 Zimzalabim. Zimzalabim, конечно же. 좋습니다. Zimzalabim. Zimzalabim. 자, 오늘 배워볼 노래는 저희가 78번째 시간이니까 그 전까지 많은 곡들을 했었는데 처음 다루는 그 팀이에요. Сегодня у нас такой небольшой ответвление, уход от традиции. Сегодня у нас группа, которую мы еще до этого ни разу не слушали.
오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Сегодня мы слушаем вот эту песню. 뭔가 부족한데 알 수가 없네 머뭇머뭇거리다 또 놓쳐버렸잖아 좁힐 수 없는 우리들 사이 사실 너무도 가까운 거리 그 1%의 어떤 것 우리에게 필요한 모든 걸 Just tell me what you really really wanna know 이렇게는 안 돼 재고 따지지 말고 알려줘 너의 진짜 맘을 넌 내게 완벽해 baby 딱 한 가지만 빼면 왜 넌 용기 내지 못해 내게 거의 다 왔어 뭐해 그냥 말해 Midnight night 티키타카 little more 티키타카 티키타카 little more 티키타카 little more Midnight night 티키타카 little more 티키타카 티키타카 little more 티키타카 little more Midnight night 마음이 같은 말해 좀 모자란데 뭘 되고 싶어도 알 수 없는 제대로 끝이 않잖아 좀 더 확실히 해두고 싶어 나 지금 이대로는 never enough 그 1%의 어떤 것 우리에게 필요한 모든 걸 Just tell me what you really really wanna know 이렇게는 안 돼 재고 따지지 말고 알려줘 너의 진짜 맘을 넌 내게 완벽해 baby 딱 한 가지만 빼면 왜 넌 용기 내지 못해 내게 거의 다 왔어 뭐해 그냥 말해 Midnight night baby 먼저 tell me your love tell me your love tell me your love me 얼마나 기다려야 내게 보여줄 거야 baby 먼저 tell me your love tell me your love tell me your love me 놓치기 전에 말해줘 넌 내게 완벽해 baby 한 가지만 빼면 oh 넌 내게 완벽해 baby 딱 한 가지만 빼면 왜 넌 용기 내지 못해 내게 거의 다 왔어 뭐해 그냥 말해 Midnight night 티키타카 little more 티키타카 티키타카 little more 티키타카 little more Midnight night 딱 하나 뛰면 돼 키스 불리면 돼뭘 뺏어리는데 Midnight night 오늘 배워볼 케이팝은 티키타카 위키미키의 곡이에요. Сегодня мы слушаем песню группы Wiki Miki, которая называется Tiki-Taka. 네, 위키미키 처음 다루는 겁니다. 그쵸. 그리고 티키타카가 곡 제목이고요. 여기 부제라고 해야 될까? 99%라는 말이 있어요. Есть еще под тайтл, под название, как говорится, у этой песни, она называется еще также 99%. 혹시 티키타카가 뭔지 알아요? 곡 제목? 저는 몰라요. 전혀 몰라요. 전혀 몰라요. 이거 축구 좋아하시는 분들은 알아요. Тики-така, что такое, никто из нас, наверное, с вами не знает, но вот, как говорит Кимон, любители футбола могут быть знакомы с этим выражением. 이 스페인 말인데요. 이 짧은 패스를 빠르게 주고받는 축구 경기 전술을 말해요. Выражение используется в испанском языке для, когда рассказывается о пасах между игроками, которые происходят очень быстро и слаженно. И именно вот такие движения называются тики-така. 실제로는 그 탁구공이 왔다 갔다 하는 그런 모습을 보여주는 소리라고 Но 해요. также это еще звук, который похож на скачки вот мячика для пинг-понга. 예. 근데 축구 용어로 훨씬 더 유명하고요. Чаще намного используется в футболе вот именно для описания паса. 한 몇 년 전에 왜 스페인 축구가 전 세계를 평정한 적이 있었잖아요. 그렇죠. 그때 이게 알려져가지고 티키타카. 예. Недавно, в недавнем прошлом, когда была мания вот на испанский футбол, 그럼 이 노래에서는 어떻게 쓰였을까요? 이 노래에서 티키타카는 사람들 사이에 합이 잘 맞아가지고 빠르게 주고받는 대화 이런 뜻이 что же это значение, что же значит эта фраза в этой песне? В данном контексте она используется как слаженный какой-то быстрый диалог между двумя людьми, когда они друг друга очень хорошо понимают.
이 저 가수에 대한 이야기는 요 노래 다 배우고 난 다음에 해볼게요. Давайте разберем. 위키미키의 티키타카 99% 이것도 기억을 해주시기 바랍니다. Давайте же посмотрим, о чем 자, эта 이 песня. 노래 가사로 한국어를 배워보겠습니다. 뭔가 부족한데 알 수가 없네. Чего же не хватает? Не пойму. 머뭇머뭇거리다 또 놓쳐버렸잖아. Сомневался и снова свой шанс упустил. 여기까지는 사실 티키타카하고는 거리가 좀 있죠. Пока еще не тики-така все, да. Пока еще не слажено, видимо. 티키타카가 되려면 잘 맞아떨어져야 돼. Чтобы было именно тики-така, все нужно, чтобы всего хватало и все было на месте. 왜냐면 조금이라도 놓치면 그러니까요. 예, 공은 딴 데로 흘러가 버리는 맞아요. 거예요. 좁힐 수 없는 우리 둘 사이. Никак не можем мы стать ближе. 사실 너무도 가까운 거리. Хотя уже достаточно близки. 여기 중요한 얘기. 그쵸. 티키타카가 잘 되기 위해서 약간 부족한데 사실 따지고 보면 정말 가까운 잘 맞아야 되는 사이라는 Вроде 거예요. же все уже для того существует, чтобы все было идеально, но какого-то момента не хватает до сих пор. 그 1%의 어떤 것, И этот последний 1%, 우리에게 필요한 모든 것, это все, что нам нужно. 여기서 부재 99% 나온 거죠. 그죠? 99%까지 됐는데 1%가 더 돼야 В 돼요. наших отношениях все уже достигло 99%, и 1% не хватает для того, чтобы все было идеально. 그러면 티키타카 되는 거죠. И тогда уже все между нами будет как по маслу, 자, да? 계속 볼게요. 가사. 이렇게는 안 돼. Так нельзя же. 재고 따지지 말고 Перестань уже рассчитывать каждый шаг. 잰다는 게 무슨 말이에요? 잰다는 게 요렇게 자로 길이를 재거나 하는 거 그걸 잰다라고 그래요. 맞아요. 재고 따지지 말고 Перестань рассчитывать именно, сделать какие-то расчеты. 알려줘 너의 진짜 마음을. Ну, скажи, чего ты на самом деле хочешь. 넌 내게 완벽해, 베이베. Ты в моих глазах уже идеален. 지금 생각을 해보면 99%까지 왔잖아요. 1%를 채우면 되는데 진짜 마음을 알면 1% 금방 채울 것 같은 거죠. 맞아요. 그러니까 뭐 이것저것 따지지 말고 생각하지 말고 재지 말고 Перестань уже, говорит, думать. Давай уже просто раскроем все карты. 지금 완벽하다고 그랬잖아요. Уже ты идеален в моих глазах. 그런데 여기 단서가 있네요. Но 딱 한 가지만 빼면 кроме 왜 одной 넌 vещи. 용기 내지 못해 내게. Почему ты так не смел? 이 사람은 완벽한데 상대방 완벽한데 그렇죠. 뭐가 부족한 거예요? 용기? 용기. 나한테 오질 Тебе не 않는 거야. хватает 그게 только 1%인데. смелости. Вот она 1%, которого не хватает. 답답해서 이렇게 말합니다. 그렇죠. 거의 다 왔어. 뭐해? Мы уже почти на месте. Что ж ты творишь? 그냥 말해. Просто скажи. 티키타카, little more. На 90-90%, на 99% мы уже почти идеальная пара. 마음이 같은 뭐래. Если ты чувствуешь то же самое, просто скажи. 좀 모자란데. Чего-то не хватает. 자, 마음은 같아요. 그쵸. 같은데 Вроде бы все у них одинаково. Чувствуют 조금만 они 더 то же 가야 самое. 돼. 아직 부족해요. Но одного 아직 чего-то не 모자라요. хватает. 물도 99도에서는 제대로 끓지 않잖아. И вода при 99 градусах же не закипит. 이런 얘기 들어본 적 그쵸, 있죠? 맞죠. 그 러시아나 CIS 국가에도 이런 말 하죠. 네. 99%까지는 99도까지는 이게 아무리 노력해도 끓지 않아요. 완벽했잖아요. 근데 거기까지 왔으면 1도만 더 가면 돼요. 맞아요. 예, 그러면 물이 Сравнение 끓기잖아요. идет, да? Все знают, что вода кипит при 100 градусах. Точно так же, как они на 99% только дошли до идеальности в своих отношениях, так же и вода, например, в 90 градусах не закипит. 이 가사가 아주 흥미로운데요. 그쵸. 좀 더 확실히 해두고 싶어 나. Хочу, чтобы все было уже точно. 지금 이대로는 never enough. Так как сейчас мне недостаточно. 얼마나 기다려야 내게 보여줄 거야? Сколько же еще ждать, чтобы ты мне все это показал? 놓치기 전에 말해줘. Пока я не ушла, говори уже. 네, 그럴 때가 있죠. 정말 나를 답답하죠. 좋아하는 것 같은데. 또 답답하죠. 우리 둘이 잘 통하는 것 같은데. 그쵸. Вроде же все между нами хорошо. 진짜 마음 그거를 나한테 좀 알려줄 수 있는 용기 그거 하나만 있으면 Ну почему 나머지 ж ты вот до 1% 다 конца 채울 точечку-то 텐데. не поставишь никогда? 이제 지친 거예요. Уже 이대로는- устала она, уже 이대로는 устала. never enough. Да так дальше не может продолжаться. Уже скажи, 기다리고 있는데 얼마나 기다려야 보여줄 거냐. сколько же еще ждать? 그리고 약간 귀여운 협박도 해요. 어떤 협박? 네. 놓치기 전에 전에. 말해줘. 나 Немножечко, 떠나버릴지도 몰라. немножечко слегонца угрожает уже. И пока не ушла, говори.
그래요. We are 99. Мы на 99% с тобой 우리 идеальны. 99%래요. 그쵸. Tiki-taka a little more. Еще немножечко, давай. 딱 한마디면 돼. Одного слова будет достаточно. 이제 방법을 다 알려주고 있어요. 한마디만 더 Уже она ему 해주면 рассказывает, 된다. ну что нужно сделать. 키스 한 번이면 돼. Один поцелуйчик. 진짜 방법 알려주죠. 그쵸. 뭘 망설이는데 Ну что ж ты медлишь-то? 망설이지 말라는 거죠. Перестань уже медлить. We are 99. Мы все еще на 99%. 이게 노래도 사실 상당히 신나잖아요. 그쵸. 예, 그리고 뭐 빠른 템포고 한데 가사도 이렇게 재밌군요. 네, 재밌죠? 예, 위키미키의 티키타카라는 곡입니다. 네. 저 위키미키는 저희가 처음 다루는 곡인데 그쵸, 대한민국의 그쵸. 걸그룹이죠. Первый раз мы разбираем песню этой именно группы. Это женская группа, как вы поняли уже. 이게 그 CIS 국가 쪽에 또 인기가 인기죠, 많다면서요. 네. 뭐 콘서트도 하고 그래. 그거까지는 아직. 네, 아직 콘서트도 안 했어요. 하겠네요, 조만간. 언제 할지 모르지만 언제? 러시아에서도 인기 많고. 언젠가. 예, 재밌는 하겠죠. 건요. 데뷔를 네. 언제 했느냐? 2017년 2년 전이죠 벌써. 2017년 8월 8일 8시에 데뷔한 8인조 걸그룹이에요. Очень интересная эта группа. Дебютировала она в 2017 году 8 в 8 вечера, то есть 8 августа. В 8 часов вечера вышла их дебютная песня, и в этой группе 8 девушек. 러시아 사람들은 어떤 숫자 좋아해요? 7. 7자 좋아해요. 네. 이 8자는 8전 어느 나라가 좋아할까요? 한국. 아니야. 아니요? 중국이 중국이요? 좋아해요. 중국. 예, 8자를 엄청 좋아하는데 어쨌건 이렇습니다. 요 위키미키라는 정식 이름이 정해지기 전까지는 I-Teen Girls라고 명명이 돼 있었대요. Прежде чем эта группа получила свое название Wiki-Miki, она называлась I-Teen Girls. 예, 근데 정식 데뷔를 앞두고 위키미키가 됐는데 무슨 뜻인지 아세요? 저는 모르겠어요. 위키와 미키의 합성을 해요. 위키미키. 그러니까 서로를 알아보는 열쇠를 가진 소녀들. 위키니까 새로운 세상을 여는 열쇠 위키를 가지게 된 소녀들. 미키. 뭐 이런 의미를 담고 있다고 하네요. Забавное название, да, Wiki-Miki. Соединяются несколько, как обычно, любимое занятие корейцев на самом деле. Соединять несколько слов в одно. Wiki-Miki. У тебя есть ключ, у меня есть ключ, у нас с тобой есть ключ, к счастью. И эти девушки, видимо, обладают какой-то силой для того, чтобы всем подарить радость. 이 티키타카도 재밌는데요. 왜 재밌냐면 지난 8월 8일에 발매가 된 최신곡이에요. И эта новая песня группы Wiki-Miki вышла 8 августа этого года. 아니 한국 사람들도 팔자 좋아하나? 그쵸. Корейцы, видимо, тоже восьмерки любят все-таки. 근데 러시아 7자 좋아한다 그랬잖아요. 그쵸. 7자 싫어하는 나라는 없을 거래 아마. 7점 아마 없을 거예요. 럭키 세븐이겠죠. 그쵸, 그죠? 그쵸. 예. 이 노래에 나온 단어를 좀 볼게요. Давайте разберем слова, которые есть в этой песне. 부족. Недостаток чего-то. 부족하다 할 때 부족이에요. Чего-то недостаточно, 부족하다. 알다. Знать. 머뭇거리다. Мешкать, сомневаться. 놓치다. Упускать что-то. 좁다. Узкий. 사이. Отношения или между чем-то. Предлог. 완벽. Идеал. 용기. Смелость. 재다. Считать, рассчитывать. 따지다. Выбирать. 거의. Почти. 이 오늘 같은 거 이제 거의 다 온 거예요. 거의. Почти уже все хорошо у них. Кои, да, все Almost. уже почти, но не до конца. 기다리다. Ждать. 망설이다. Опять мешкать. 확실. Точность. 네. 오늘 함께 배워본 K-pop 위키미키의 티키타카였습니다. Сегодня мы слушали песню группы Wiki-Miki, которая называется «Тики-така». 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корос FM, где мы говорим о Корее и России. CIS의 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время послушать новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력을 향상시키고 한반도의 생생한 소식도 알아가시기 바랍니다. Надеемся, что эта часть нашей передачи поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки в корейском языке, но также постараться оставаться в курсе последних событий, происходящих на Корейском полуострове. 여러분은 광복절에 대해서 들어보셨나요? Слышали ли вы когда-нибудь о Дне Победы или Дне независимости Кореи? 광복절은 대한민국이 1945년 8월 15일 일제로부터 독립한 것을 기념하는 경축일입니다. Этот праздник, который отмечает День освобождения Кореи от японской оккупации, что произошло 15 августа 1945 года. 광복은 빛을 되찾다라는 의미인데요.
일제의 나라를 빼앗겼던 36년을 암흑에 비유해서 긴 시간을 지나 마침내 나라를 찾게 된 기쁨의 표현이죠. Кванбок, вот это слово в корейском языке, означает возвращение к свету или обретение свободы. И в данном случае символизирует возвращение Кореи к своей свободе после 36 лет японской оккупации, которую описывают как время кромешной тьмы. 지난 방송에서 전해드린 것처럼 2019년은 3.1운동과 대한민국 임시정부 수립 100주년이 되는 해이기도 한데요. 이를 맞아 올해 광복절 경축식은 서울에서 남쪽으로 100km가량에 위치한 충청남도 천안시의 독립기념관에서 진행됐습니다. Мы уже рассказывали в прошлых выпусках о движении за освобождение Кореи, столетнюю годовщину которого отмечали как раз в этом году. Так вот, в честь Дня независимости в этом году также открылся большой мемориал в городе Чонан, который расположен в 100 километрах южнее Сеула. 독립기념관은 고대부터 현대에 이르는 한반도의 전체적인 역사를 알아볼 수 있는 복합 공간인데요. 특히 독립운동에 관한 방대한 양의 자료와 유물을 전시하고 있습니다. В мемориале можно увидеть историю Кореи до настоящего времени, и отдельное внимание в нем уделяется освобождению как раз от японской оккупации, движению за независимость. Гости, которые приходят туда, могут увидеть множество экспонатов на выставке, именно посвященных этому движению. 또한 다양한 문화 행사와 교육 프로그램을 통해 대한민국 국민들의 역사의식을 함양하고 있습니다. Помимо этого, там проводится много культурных мероприятий и предоставлены разнообразные образовательные программы по корейской истории. 한편 이번 광복절을 앞두고 참으로 의미 있는 발굴이 있었습니다. В этот раз, в преддверии праздника, также были обнаружены важные захоронения. 그동안 어둠 속에 묻혀 세상에 알려지지 못했던 독립운동가들을 대거 밝혀낸 것인데요. 인천대학교는 3.1운동과 항일투쟁에 앞장선 독립운동가 550명을 발굴해 국가보훈처에 포상 신청을 했습니다. Практически прямо перед самым этим праздником были обнаружены останки 550 пропавших без вести во время восстания борцов за освобождение Кореи, и все они будут перезахоронены и возведены в статус героев страны. 이번에 새롭게 알려진 독립운동가들은 3.1운동에 동참했거나 간도와 북한의 함경도 지역을 중심으로 항일 투쟁을 펼친 것으로 알려졌는데요. 그 중에는 일제의 한반도 무력 침탈에 항거하는 전국 단위의 비폭력 운동인 3.1운동 1주년을 기리고자 1920년 교정에서 만세 시위를 벌였던 배화 여학교 학생 6명도 포함되어 있습니다. В списке найденных борцов за свободу также и те, кто участвовал в движении прям с самого его начала, также люди, которые находились в то время на территории нынешней Северной Кореи и там разворачивали свои действия, а также 6 студенток бывшей женской школы Пэхва. 국가에 헌신한 독립유공자들을 찾아 최고의 예우로 대하는 대한민국의 노력은 해외에서도 이어지고 있습니다. Усилия корейского народа по освобождению страны находят свои отголоски и за рубежом. 지난 4월 21일 대한민국 문재인 대통령은 카자흐스탄을 국빈 방문한 첫날 현지에 안장돼 있던 독립유공자 개봉우 황운정 지사의 유해를 봉헌하는 행사에 참석했는데요. 외국에서 독립유공자 유해 봉헌식을 대통령이 직접 주관한 것은 처음 있는 일이었습니다. В апреле этого года во время своего визита в Казахстан президент Мун Чжэ Ин посетил места захоронения участников освободительного движения, которые непосредственно покоятся на территории этой страны Казахстана, а также встретился с их потомками. 앞서 문 대통령은 독립유공자와 후손들을 청와대로 초청한 자리에서 국외 독립유공자 유해봉송 의전 수준을 격상하고 지원도 확대하겠다고 약속한 바 있습니다. Он также пригласил их, то есть потомков этих борцов за освобождение Кореи, проживающих в Казахстане, посетить Корею и обещал им поддержку в будущем. 국외 안장 독립유공자 유해 봉헌 사업은 1946년 민간 차원에서 추진해오다 1975년부터 국가보훈처가 주관하는데요. 이번 조치로 총 9개 나라에서 독립유공자 유해 141위가
국내로 봉환됐습니다. Поддержка бывших участников восстаний, разбросанных теперь по разным странам, началась еще с 1946 года Министерством по делам ветеранов. Продолжается она и по сей день в общей сложности в 9 разных странах. И около 141 потомка этих борцов за освобождение Кореи были возвращены на родину Корею. 대한민국의 광복 74주년을 맞아 뜻깊은 일이 하나 더 있었는데요. 한국 홍보 전문가인 서경덕 교수와 한류 스타인 배우 송혜교 씨가 중국 충칭에 있는 대한민국 임시정부 청사에 한글 안내서 10,000부를 기증했습니다. К 74-й годовщине освобождения произошло еще одно очень важное и приятное событие. Профессор, специализирующийся именно вот по делам, по истории освобождения от японской оккупации, а также актриса Сон Хе Гё отправили 10 тысяч листовок с текстами на корейском языке в Китай, где когда-то было сформировано временное правительство, о котором мы говорили в прошлых выпусках. 1919년에 설립된 대한민국 임시정부는 독립을 위해 외교, 군사, 교육 등 전 분야에 걸쳐 활동한 기구인데요. 일제의 탄압에 굴하지 않고 독립을 맞을 때까지 대한민국의 정부로서 그 대표적인 역할을 해왔습니다. Основано оно было, как напомним, в 1919 году, и роль его в просвещении, обучении граждан в координации военных действий в борьбе с японскими оккупантами была очень-очень значимой. 이번 안내서는 한국어와 중국어로 제작됐는데요. 대한민국 임시정부의 구성과 역사 등 전반적인 사항들과 광복군 창설을 비롯한 대표적 활동상이 소개되어 있습니다. Листовки содержат тексты на корейском и китайском языках с описаниями назначения Временного правительства и рассказами о его деятельности и носят образовательный характер. 서경덕 교수와 배우 송혜교 씨는 8년 전부터 전 세계에 널리 퍼져 있는 독립운동 유적지에 한국어 안내서를 기증해 왔는데요. 이번 안내서 발간은 17번째입니다. Профессор и актриса Сон Хе Гё распространяли эти листовки на протяжении уже 8 лет, и в этом году сделали это в 17-й раз. 두 사람은 향후에도 해외 독립운동 유적지와 세계 유명 미술관과 박물관에도 한국어 안내서를 계속해서 기증할 계획이라고 덧붙였습니다. Их совместными силами истории об освободительном движении в Корее достигнут скоро и самых именитых музеев по всему миру. 앞서 소개해드린 광복절 경축식에서 문 대통령은 대한민국 미래의 비전을 제시하며 아무르 강가에서 남과 북 그리고 러시아의 농부들이 대규모 콩농사를 짓는 모습을 언급했는데요. 북한의 비핵화를 비롯한 동북아시아의 현안이 하루빨리 해결돼서 한반도에 평화가 찾아오고 남북의 청년들이 손을 맞잡고 광복절을 함께 기념하며 한반도에 가까운 이웃인 러시아 젊은이들과 더불어 발전해 나가는 날이 하루빨리 다가오기를 기원합니다. В честь Дня независимости к народу обратился и президент Кореи Мун Чже Ин, где он в очередной раз выразил свои надежды на восстановление мира на Корейском полуострове и устройство новых взаимовыгодных отношений не только между двумя Кореями, но и со всеми странами-соседями в регионе, включая Россию. Президент Мун очень надеется, что однажды корейская и российская молодежь, взявшись за руки, когда-нибудь отметит этот большой-большой корейский праздник вместе. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도의 다채로운 최신 소식을 들으시고 동북아시아의 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 의견들을 유튜브, 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Обязательно оставляйте свои комментарии о прослушанном, делитесь своими мнениями, выражайте слова поддержки и ждите от нас призы. 여러분 어떠셨습니까? Надеемся, вы узнали что-то новое сегодня. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기였습니다. С вами был Корус ФМ из Сеула, где мы говорили о Корее и России. 여러분 주변에 K-팝이나 한국 혹은 한국어 또 한반도에 관심 있는 분들이 계시면 저희 프로그램을 많이 홍보해 주세요. Если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся Кореей, кей-попом, изучающие корейский язык, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был МС всей Кореи Вон Ки-бом. 제 짝은 올리 씨였고요. И я Олли. 올리 씨 수고 많으셨습니다. 수고하셨습니다. 애청자 여러분 늘 건강하시고 행복하시기 바랍니다. Будьте здоровы и счастливы. Услышимся с вами в следующий раз. 안녕히 계세요. До свидания.